Там прописали, так вона левых взглядов Камала Харрис. Мне написали Камила. Не, вы откройте английскую транскрипцию. Камала, Камала, да. Камила это что-то другое, Левые взгляды. Так кому а у левача, вот это ж левачо, всегда левачо, левачо, это там... Корчинская говорит, вони левачо, там, вот этот его друг Иванов, журналист, они левачо. А что вы у левача три года берете деньги? Демократическая партия США это левачо. Социал-демократы Шольца – это левачьи и христианские демократы. Все северные скандинавские партии – они левачьи. Рабочие партии Норвегии. Чего вы у них берете насамсы, на чего вы у них берете миллиарды долларов, евро? Да? Не берите у них. Половина правительства Франции – левачьи. Лейбористы сейчас пришли в Британию – левачьи. Кроме Италии, там правые ну, которая особо ничего не решает и мало нам чем помогает. Она патриотка Украины, ну, по помощь маленькой. она просто не голосует против. А правые вот эти, которых любят и Корчинский, и все остальные дебилы, это Орбан, Фицо, да. Так вы определитесь, вы любите Левачу или не любите. Че? Если не любите Левачу, не берите у них денег. И оружие у них не берите. Пенсии не получайте от Левача. Зарплаты э, армии Украины, что платят Левачу их. Да, а что они нам снаряды покупают? По комплексы Патриот. Нужно определиться, где мы. А то такое либо это как типа ты опущенный. Не берите у них денег. Вони левых взглядов. Ну и шо, что, что вони левых взглядов? Я считаю так, если я какого-то человека не уважаю, то у меня бы там, типа, помогал мне там, ну, канал смотрел. Чудак, который начал, ну, тупо прессовать меня там в переписке. И он мне там, ну, типа, ну, он очень богатый, да, ну, чуть-чуть помогал. Ну, чуть-чуть, чтобы, типа, я там какой-то кусок мяса пошел купил. Я от него отказался. Мне это очень, ну, очень накладно и, ну, весьма, ну, лучше бы его не терять было бы, да. Ну, где я и где выгода? Твою мать. Ну, и так надо определяться. Если, у левачи, если это Ливачо, не берите у них деньги. Да. муж если мы берем от них деньги, то и мы тогда аж, ну, Ливачо. А Левачок оказывается, это не совсем плохо. А почему Ливачок богатое, а мы не богатые? А мы вообще непонятно кто. У нас феодальный строй. Феодалы уехали сейчас и держат оборону в ТРО, Ница, Монако и Вена. И некоторые... Люди, ТРО Нью-Йорка серьезная очень стала, да. И ТР, а, ТРО Майами еще новая открылась. Новая точка такая ключевая. Там круглосуточные бои идут. В и кокаиновых развратах. Левачье. Вот я, я обожаю наших людей.